Так, ребята, засыпали ингредиенты. 2 песка, ведро цемента, ведро клея, пластификатор, фибра. Вперед! Так, ребята, чуть воды я переборщил. Сейчас небольшая пауза.
Так, ребята, кидаем, но место такое узкое, что тут так сложно подобраться к нему. Кирпич мочить не стал, вот так влажный кирпич. Да, что-то я с раствором на такой объем небольшой много сделал. Ну, благо, что тут плиточный клей, он не даст ему быстро схватываться. Так, ребята, ну это как типа грунт. Первый слой. Это я стенки так сделал, ну, разницы нет. Раствор хороший, адгезия у нас превосходная за счет плиточного клея. Все, теперь набрасываем. Так он лучше держится и не сползает. Немного подхватится, я его еще докидаю там в некоторых местах, потому что будем камни делать объемные. Нам нужен слой. Минут через так 20 примерно. Так, сравняли с аркой. Арка будет еще у нас дальше, чтобы сильно наляписто не было. Вниз выравниваем обязательно. Все, много сразу нельзя кидать, потому что он будет сползать у нас. Потому что кирпич влажный.
Делаем вот такими движениями. Потом еще подкидаем немножко, совсем немножко. Забрасываем нишу. Так, пока остановимся, не будем борзеть. Пусть прихватится немного. Потом докидаем. Так, ребята, всю эту часть мы закидали простенок. Арку будем вообще отдельно делать. И эту закидали. Здесь тоже закидали. Все. Пока ждем высыхания. Так, подготовим рабочее место. Нарисуем примерные камушки и будем их делать. У нас площадь небольшая, значит камни делаем тоже не сильно такие, прям чтобы мощные смотрелись. Так.
Ну, примерно так, ребята, я сделал. Примерно. Потом беру вот так вот раствор. Небольшой вот мастихин такой. Потому что там лазить с мастерком вообще неудобняк. Так, и делаем объем. Такой немножко рельефный. Фактуру делаем. Шкуру я не применяю здесь, потому что здесь совсем другой вариант формирования камня. Не хочу. Хочу вот так вот помучиться. Не помучиться, вернее, а как скульптор. Делать каждый камушек по-своему, отдельно. Площадь небольшая, в принципе, можно и сделать так. Удобно мастихином и подрезать, и работать. И вот у него такие рельефы делать. Подсохнет, потом подрезать можно ими. Тоже удобно. Так, отодвигать можно раствор прям. Короче, ребята, в таком плане делаем. Ну, вернее, я делаю там. Как вы будете делать там уже. Я не знаю. Я вот просто, ну, я показываю, как я делаю. Многие делают по-разному. Не обязательно так, как я делаю. Ну, мне так нравится. Я и ваяю свои камни так вот. Спешите некуда. Я не на шабашках. Так, ну это туда немножко завалено, и пусть он так и будет. Здесь я ничего прибавлять не буду. Вот так вот сейчас. Выберу уголочек. Кое-где добавлю. Вот этот камень надо чуть-чуть, чтобы он сюда вышел. Сейчас я вот сделаю вот так вот. Немножко добавлю. Видите, сразу как получается. Достаточно много тоже не надо, прям выпячивать. Скажут, какой-то каменчик ложил. Ну еще вот он пока не схватился как надо. Ну это чуть-чуть можно сделать. Сделать ему рельеф. Потом я возьму такую щеточку и вот так вот сделаю. Потом, когда это все высохнет, возьму наждачечку и это все дело позбиваю наждачкой. Все вершинки. Или, ну да, наждачкой лучше крупной.
так вот. Короче, так вот, ребята, делаем. Вот здесь сейчас можно подрезать, чтобы выделить вот этот камень. Немного нажимаем мастихином. Не надо даже выбирать тут ничего. Резать не надо. Вот придавили мастихином. Сейчас я наберу и сниму со штатива, буду показывать. Вот смотрите. Я не прорезаю, просто вот так вот давлю вниз. И у нас появляется вот такая ровная, как в натуральности, срез. Края вот эти замазываем, вернее зализываем чуть-чуть. Вот. Сопельки потом подберем. Значит, здесь также можно, смотрите, отодвинуть. Вот так вот. Ну, мы сюда еще подкидаем потом. Так вот. Чтобы показать объем камня. Вот. Подрежем чуть-чуть. И опять вот так вот, смотрите, присаживаем. Присадили, вот видите, у нас пустота здесь получилась. Мы ее сейчас заполним. Нам нужно, чтобы как бы серединка была, центр был в серединке. Вот такие камни нам надо делать. Пузатенькие немножко. Пусть даже вот тут краям притоплены, но центр нам нужен пузатенький. Пузика, чтобы было у камушка. Примерно вот так вот, ребят. Вон он сейчас подхватится, и вот так вот щеточкой возьмем. Пока, ну что, видите, тянется за щеточкой. Вот создаем вот такую фактуру. Натуральность показываем камню. Подсохнет хорошо, мы еще его раз подрежем. Так что так, ребята, в принципе, понимание, как это делать, я вам уже как бы показал. Вы уже должны вроде как понять. Вот. Так что так вот. Так, ребят, закончил я свою работу. Короче, она еще только начинается, конечно. Еще тут вот работать и работать еще. Туда и по кругу, короче. Значит, плита уже почти высохла. Ну, здесь вот так вот получилось. Так угол выглядит. Осталось мне только покрасить. Вот. Так вот общий фон. Ну, в принципе, я доволен. Мне нравится. Нормально получилось. Вот так вот плита получилась. Высохла она. Вот видите, какой рельеф у нее. Рисунок.
Ну, то, что я хотел, задумывал, то я и получил, конечно. Вон он, эскизик. В принципе, он мне не пригодился, я тут как бы сам по памяти. Ну, вот так вот, ребят. Туда поставим электрокамин. Единственное, что я не кинул провода. А так пойдет. Ну, ребят, ждем покраску теперь. Часть 3 будет в части 4.